Вы на канале «Это вкусно». Сегодня я буду готовить ризотто с лесными грибами. Ризотто – это блюдо итальянской кухни, и вкусов его очень много. Готовят его с морепродуктами, овощами, курицей, грибами, но главное, что выделяет ризотто – это его сливочный вкус и кремовая текстура. Готовить его несложно, но есть несколько очень важных моментов, которые обязательно нужно соблюдать. Список всех ингредиентов вы найдете в конце видео. А сейчас о важных деталях. Первое. Для приготовления ризотто очень важно выбирать правильный сорт риса. Самым доступным является рис арпорио. При готовке он выделяет достаточное количество крахмала, и ризотто получается кремовой консистенции. Рис для ризотто ни в коем случае нельзя мыть, чтобы не вымывать из него крахмал. И третье – это бульон. Неважно, какой он будет – овощной, куриный, грибной. Главное, добавлять его нужно понемногу по мере впитывания рисом. Бульон при этом должен быть горячим. И еще одно – ризотто нужно постоянно помешивать. Ну а теперь давайте готовить. Нарежу мелкими кубиками лук. Теперь грибы. У меня это польский гриб. Предварительно они были проварены со специями и заморожены. Сейчас я их просто разморозила. Ножки гриба более плотные, поэтому я нарезаю их чуть мельче. Использовать для ризотто можно любые грибы. Наливаю в сотейник оливковое масло и добавляю немного сливочного. Все остальное сливочное масло я буду добавлять уже в конце приготовления. Всыпаю лук и дам ему немного прогреться. Буквально 2-3 минуты. Затем добавляю грибы. Помешивая, готовлю минут 5. Затем добавляю тимьян, черный свежемолотый перец и совсем немного соли, так как грибы у меня варились уже в подсоленной воде. Всыпаю рис и при постоянном помешивании обжариваю его примерно пару минут на среднем огне. Количество риса для ризотто на одну порцию примерно 50 граммов. Так вы легко можете рассчитать количество риса на вашу компанию. Затем вливаю вино. Хорошо перемешиваю и дам вину немного выпариться. Минут 5, но при этом часто помешиваю. Самое время поставить рецепту лайк. Сделайте это, чтобы видео посмотрело как можно больше зрителей. Так вы поможете развитию моего канала. Вино выпарилось, начинаю вливать бульон. Добавляю сразу примерно треть бульона. Помним, что он должен быть горячим. Он у меня медленно булькает на плите рядом. Дожидаюсь, пока он впитается, регулярно помешивая. Вот теперь добавляю еще немного бульона. Не забываем помешивать. Если вдруг получилось так, что у вас закончился бульон, а рис еще не готов, то можно смело доливать кипяток. У меня на канале есть рецепт приготовления пасты с лисичками. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Конечно же, вы можете в процессе пробовать рис на готовность, но имейте в виду, что он не должен быть разваренным. Итальянцы едят его аль денте, слегка недоваренным, но если вы не любите, то проварите рис чуточку дольше. Главное, чтобы не получилась вязкая каша. Мой рис почти готов. Долью еще немного бульона, немного свежемолотого перца,
А вот сейчас я добавлю оставшееся сливочное масло и буду тщательно вымешивать его. Добавлю чуть-чуть соли. Солью не переборщите, так как в конце добавляем пармезан. При помешивании лопаточка оставляет след на сковороде, а рис как бы ложится волной, значит ризотто готово. Отправляю к нему натертый пармезан и последний раз хорошо перемешиваю. Все, ризотто готово. Раскладываем по тарелкам. Сверху нарежу тонкие пластинки пармезана. По желанию можно присыпать петрушкой. Ризотто получается очень ароматным, сливочным и нежным. И мне очень нравится в грибах тонкий аромат тимьяна. Для ризотто мне понадобилось 200 граммов риса арборио, 300 граммов грибов, 1 луковица, 50 граммов пармезана, 50 граммов сливочного масла, 120 мл белого сухого вина, 700-800 мл куриного бульона, 1/3 чайной ложки тимьяна, соль и перец по вкусу, а также оливковое масло. И вот такое замечательное блюдо получилось. Готовьте и наслаждайтесь. Мои любимые рецепты блюд с грибами смотрите в этом плейлисте. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал. Это вкусно!